Здравствуйте, друзья! Зима в самом разгаре, а я продолжаю монтировать выпуски, которые отснял еще летом. Этим летом я провернул большое дело, а именно сделал садовые дорожки. Необходимость в них назрела уже давно, так как земля у нас сплошная глина, и во время затяжных дождей находиться на даче, мягко говоря, некомфортно. Эта работа заняла у меня месяц. За это время я разработал около 9 кубометров земли, уложил и послойно утрамбовал примерно такое же количество песка и проложил 80 метров дорожек. В этом выпуске я расскажу, какие операции я выполнял, почему выбрал именно тротуарные плиты, причем именно такого размера, и почему я отказался от этой технологии, ведь она мне очень хорошо известна. В конце этого ролика я расскажу о всех минусах устройства таких дорожек. Я решил сделать дорожки из тротуарных плит размером 500 на 500 и толщиной 70 мм. При выборе такого материала я руководствовался следующими соображениями. Толстые плиты я выбрал из соображений прочности. Здесь мне добавить нечего. Что касается размеров, то я всегда считал самой идеальной шириной для садовой дорожки это 60 см. Но выбрал все-таки плиты 50 на 50. Во-первых, я рассчитывал в основном на свои силы. И хотя я получил хорошую помощь в переносе песка, укладка плит ложилась только на мои плечи. С самого начала я понимал, что мне в одиночку придется переворотить около 7 тонн этих плит. К сравнению, плиты 60 на 60 при такой толщине весили бы около 65 кг, а эти весят немного больше 40 кг. В общем, я решил поберечь позвоночник и остановился на таком варианте. К тому же эти плиты еще и дешевле. При устройстве дорожек я руководствовался двумя принципами. Технология должна быть максимально простой, а затраты минимальные. Поэтому я сразу отказался от применения дополнительных материалов, вроде щебня и геотекстиля. У меня будет самый минимум – толстая песчаная подушка и тротуарные плиты. Работа начинается с выемки грунта. Для этого нужно натянуть две шнурки, причем сразу на всю длину дорожки. Время от времени приходится проверять и поправлять их, чтобы прямые линии не были нарушены, травой, например, или упавшим куском земли. Конкретно эта дорожка будет длиной почти 30 метров. Расстояние между веревками должно быть немного больше, чем ширина дорожки. Поскольку плитка у меня шириной 50 см, я выбрал расстояние на 5 см больше. Чтобы грунт было легче вынимать, я сперва надрезаю его, как вдоль шнурок, так и поперек. После этого работа идет как по маслу. Если грунт складировать рядом с дорожками, то этот этап с уверенностью можно считать самым простым и быстрым. На разработку грунта у меня ушло 4 дня. При этом я вынул около 9 кубометров грунта. Да, при устройстве дорожек высвобождается большое количество грунта, и что с ним потом делать, об этом нужно подумать заранее. Поскольку наш участок имеет уклон, к тому же он и в целом весь неровный, то этим грунтом я решил выровнять весь участок. Тем более то, что я сейчас вынимаю, это и есть весь плодородный слой нашей земли. Дальше уже идет одна глина в чистом виде. При выемке грунта главное не рыхлить дно траншеи, поэтому я стараюсь подрезать грунт как можно аккуратнее. Сделать его плотнее, чем это смогла сделать природа, мы никогда не сможем. Поэтому наша задача максимально сохранить его первоначальную плотность. Глубина выемки должна соответствовать толщине песчаной подушки, а также той части плитки, которая окажется под землей. Я хочу, чтобы мои дорожки были выше уровня земли на 3 см. Во время дождя они будут хорошо промываться, а грязь с них стекать. Я копаю траншею глубиной 16 см. Из них 15 см я заполню песком. На песок положу 7-сантиметровые плиты. Сначала они будут выше грунта на 6 см. Затем я буду поднимать уровень грунта, но оставлю его ниже плит на 3 см. В общем, все продумано. Возле хозблока я немного перестарался. Здесь рельеф местности идет на подъем, и я невольно для себя постепенно сильно заглубился. Так что в этом месте подушка будет аж 20 сантиметров. И вот, когда мы покончили с грунтом, можно заняться песком. Какие советы можно дать?
Во-первых, уплотнение нужно делать послойно. Толщина каждого слоя не должна превышать 10 см, а лучше еще меньше. Все просто. Чем тоньше слой, тем легче его уплотнять. Перед началом уплотнения песок нужно обильно проливать водой. Причем эту операцию нужно все время повторять, особенно в жаркий солнечный день. Если мы уплотнили песок как надо, можно насыпать следующий слой. Трудно объяснить, что значит уплотнили как надо. В настройках для этого применяют специальные плотномеры. Тут мы можем ориентироваться только на свои субъективные ощущения. Площадка моей самодельной трамбовки имеет размеры примерно 20 на 20 см, может чуть больше. При этом я трамбую песок, смещая каждый новый удар примерно на 5 см. И так я прохожу каждый слой как минимум 2 раза, с проливкой водой между каждой проходкой. Сначала я хотел взять в аренду виброплиту, но потом от этой затеи я отказался. И вот по каким соображениям. Во-первых, обойтись только механизированным способом вряд ли получится. Если мы хотим уложить плиты с точностью до миллиметра, то без ручной доработки все равно не обойтись. Во-вторых, виброплиту имеет смысл брать, если она будет постоянно загружена. Например, если мы засыпаем сразу все траншеи первым слоем песка, после чего уплотняем сразу весь песок на всех дорожках. Потом засыпаем опять же все траншеи уже вторым слоем и опять уплотняем все сразу. После этого виброплиту можно сдавать, так как дальше пойдет ручная, более точная доработка. Я же решил делать дорожки захватками, так как все дорожки на участке пришлось делать с разуклонкой, и здесь особо не разгонишься. В общем, я решил ограничиться ручной самодельной трамбовкой. Поскольку все дорожки придется делать с небольшим уклоном, без измерительного инструмента здесь не обойтись. Я использовал нивелир. Во-первых, потому что он у меня есть. А во-вторых, я даже не знаю, что могло бы быть более удобным и подходящим для этой задачи. Поскольку песчаная подушка должна быть с уклоном, я через каждый метр забиваю колышки. Для подгонки песчаной подушки этого вполне достаточно. Ну а дальше нужно понять, какую картину мы имеем и где и сколько песка еще нужно подсыпать. Первая точка отсчета – это уровень последней уложенной плитки, от которой нужно дальше плясать. Считываем ее показания. Ну а дальше проходим по всей дорожке, переставляя рейку через каждый метр. Так что каждая точка имеет свой порядковый номер и текущие показания по нивелиру. Потом для каждой точки мы вычисляем, какая отметка в реальности нам нужна. И разница между двумя цифрами дает нам толщину слоя, которую еще нужно подсыпать, или наоборот снять, в каждой конкретной точке. И вот уже с пониманием всей картины я подсыпаю песок там, где это нужно. Или наоборот срезаю, если где-то переборщил. И все это разравниваю. Снова все тщательно проливаю водой. И опять все утрамбовываю. После этой операции наша подушка уже приближена к нужному результату, но все же по-прежнему нуждается в доработке. Теперь я провожу повторную съемку. Снова прохожу по тем же точкам и смотрю, что получилось. Конечно, результат гораздо лучше, но все-таки еще далек от идеала. Поэтому я снова снимаю показания и вычисляю, сколько еще нужно добавить. И все повторяется, причем с каждой такой стадией доработки нужно все меньше и меньше. В процессе укладки плит я выработал технологию, которая позволяет уложить плиты настолько идеально, насколько это возможно. Вся беда в том, что геометрия таких плит оставляет желать лучшего. Их толщина может варьироваться до полсантиметра. Мы можем идеально выровнять песок, уложить плиты, а потом удивляться, почему одна выше другой на полсантиметра. Конечно, такой перепад недопустим. В своей работе я допускал отклонений не более 1 мм. В каких-то отдельных случаях 2 мм, но не больше. Ну а теперь перейдем к самой технологии. Итак, мы имеем ту песчаную подушку, которую сделали. Я кладу новую плиту, прижимая ее к соседней. И, как правило, вижу, что она либо выше, либо ниже, а чаще всего еще и качается. Для начала нужно грубо на глаз определить, где и сколько нужно подсыпать, а в каком-то месте, может быть, еще и убрать. Затем я убираю плиту и перемещаю песок так, чтобы плита лежала как надо. Если нужно, где-то подсыпаю песок, а где-то наоборот убираю. Потом утрамбовываю новый измененный уровень песка и снова кладу плиту. Картина уже лучше, но еще далека от идеала. Теперь я уже более точно проверяю, куда дальше нужно смещать плиту, и снова ее убираю. И снова все повторяется, но уже в меньших масштабах.
то есть идет более точная подгонка. Опять ставлю плиту и снова все промеряю. В моем случае все дорожки имеют уклон. Я ставлю на край рейку и стреляю нивелиром. Поскольку я заранее все рассчитал, я могу выставить плиты с точностью до 1 мм. Причем такой точности добиться не так уж сложно. Нивелир показал, что нужно еще немного подкорректировать, но это уже последняя корректировка. Очищаю торцы плит от песка, чтобы уложить как можно плотнее. Ну а дальше погружаю плиту киянкой, периодически проверяя положение уровнем. Киянка помогает усадить плиту на 1-2 мм. Эти миллиметры тоже нужно учитывать. Работа довольно муторная, однообразная, но подстегивает то, что с каждой новой плитой ты продвигаешься все дальше и дальше, а дорожка становится все длиннее и длиннее. И остается коснуться еще одной операции, без которой, скорее всего, не обойтись. Это резка плит. Здесь все очень просто. Болгарка режет такие плиты, как масло. Единственное, что плиты толстые, а болгарка у меня маленькая. Приходится надрезать с двух сторон, и при этом остается небольшая серединка. Ее приходится дорабатывать отдельно. Поскольку заводские края плит имеют фаски, я тоже делаю фаски, насколько получается. В любом случае будет лучше смотреться. При необходимости такую дорожку можно повернуть как угодно. Главное натянуть шнурки и все хорошенько промерить. Осталось рассказать еще об одном способе устройства дорожек и почему я от него отказался. Первый минус – неоправданная трудоемкость. Для начала нам нужно смешать как минимум 4 компонента – песок, цемент, фиброволокно и воду. Быстро заполнить эти формы раствором не получится, так как каждую ячейку приходится заполнять отдельно. И каждую отдельно вибрировать, чтобы качественно заполнить все отсеки. Если сделать раствор жидким, то заполнять будет, конечно, легче, но при этом прочность будет снижена, а сами плиты дадут усадку и даже могут треснуть. Второе. По идее, все квадраты должны складываться как пазлы, и никакой границы между ними быть не должно, то есть толщина шва везде должна быть одинаковой. Но на самом деле у вас не получится поставить эту опалубку так близко к только что сделанной плите, чтобы не было зазора. Во-первых, толщина опалубки не позволит вам это сделать, а во-вторых, можно испортить только что сделанную плиту. То есть между плитами будет зазор минимум в 1 см, а то и больше. В общем, все плиты будут видны как отдельные. Чтобы этого хоть как-то избежать, я придвигал плиты друг к другу, устраняя этот зазор. Но, во-первых, это нужно делать после набора прочности плиты, то есть через несколько дней после заливки. А во-вторых, их очень сложно подогнать друг под друга, потому что плиты получаются не настолько идеальными. Третье. В процессе использования опалубки ее нужно постоянно обслуживать. Для лучшего отставания опалубки обязательно нужно ее смазывать маслом. После каждого использования нужно очищать от остатков раствора, особенно верхнюю грань опалубки, так как эта грань должна быть идеально гладкой. Четвертое. Такие дорожки делаются ради этих декоративных камней, но у них есть и отрицательная сторона. В этих щелях постепенно скапливаются частицы земли и песка. Потом попадают семена и постепенно начинает прорастать трава, если, конечно, не заниматься постоянной чисткой этих плит. Пятое. Прочность таких плит оставляет желать лучшего. Посудите сами. Вы делаете плиту толщиной 5,5 см, а потом разбиваете ее на отдельные кусочки, которые соединены всего лишь 2-сантиметровыми мостиками. Когда мне захотелось увеличить площадку для своего верстака, я решил использовать плиты, которые были сделаны несколько лет назад и лежали в разных местах.
Какие-то из них просто переломились в момент подъема, хотя я все делал очень аккуратно. Так что для увеличения площадки мне пришлось заново сделать 2 плиты. Ну и напоследок в качестве совета. При устройстве таких дорожек очень часто используют колировочные пигменты. Но, во-первых, они снижают прочность таких плит. А во-вторых, пигменты довольно быстро выветриваются с наружного слоя, и через год их уже не видно. Например, эти 2 плиты когда-то были насыщенно голубые. Это была желтая, а это красная. И что от этого осталось? Короче говоря, не тратьте силы, время и деньги. С вами был Сергей Мазурин. Подписывайтесь на мой канал, делитесь моими видеороликами и до новых выпусков.